Вечерняя худына, лавика у кадре, это в центре всесвету нашу студии. Э, сани, и да, за окном уже вечереет, но тем не менее мы продолжаем вас вдохновлять и поражать. И сегодня у нас такие новости, как кровеносная зарядка для смартфонов. Кристиан Бейл, играя Стива Джобса. Райан Гослинг начинал выйти с ну и не забывайте про подарунки, которые находятся просто тут, в студии, и они могут быть вашими. Я хочу сразу коснуться... Э, о, Боже, я, я мечтаю коснуться, но даже не стоит этого делать. Да? И мечтать не стоит. На самом деле, хочу рассказать про Райана Гослинга. Мы все с девочками знаем такой фильм, как «Дневник памяти». Вообще, этот беленький красавчик сводит с ума уже не одно поколение. И 2007 год он номинирован на Оскар за роль в фильме «Пол Нельсон». Четырехкратный номинант на премию «Золотой глобус. И вообще, знаете, интересно, этот парень начинал свою карьеру в Диснейленде. Именно тогда он там подрабатывал, его поражал тот факт, что парень в костюме Микки Мауса может снять свою шапку и, например, там пройтись несколько, so so, несколько so, <estão ở краса> метров, отойти от всех стоящих Sin без головы <бес edits> <muchos> и выпить бо'lls. кофе. А я почему-то вспоминаю свое детство, как в балете я в, на спектакле настолько была очарована белоснежкой в и она голову. А потом захожу к ней чтобы принести цветы, и она курит. <свят> <свят> и для меня это было разочарование. Вот точно так же, как и для Райана Гослинга, было совершенным разочарованием э от открытием, вот знаешь, вот такой форточки в мир, что все же не так сказочно, все на самом деле, как это представлял Дисней. Ізраїльтянська винахідниця на ім'я Наомі Кішнер привигадала дуже прикольний прилад. Так ось, його можна помістити на своє тіло, і після цього він буде заряджатися завдяки вашому кровотоку. Справа в тому, що спеціальний такий гаджет буде влаштовуватися просто в вашу вену, і там буде кільце, а точніше колесо, яке буде обертатися та перетворювати якраз механічну енергію у електрику. Взагалі це дуже лячно виглядає, але як прикраса дуже красиво. І тому не знаєш, чи лякатися, чи навпаки. и надыхаться таким гаджетом. Вы сейчас постregаете, как вынахидныется просто сейчас лежите на каком то і и выкачиваете, закачивая закачує своей кровью, энергию Своим... у своих гаджетов. Своим изобретением девушка пытается показать, насколько человек готов пожертвовать своей жизнью, своей кровью для того, чтобы быть вообще в генерации всех вот этих смартфонов и офлайновой жизни. На самом деле, кстати, саундтрек к этому видеоролику был написан специально Сигурос, и это действительно феноменальная работа и очень экологичный дизайнер, я бы должна была бы сказать. І знову знімають байопік про Стіва Джобс. Знову, знову, знову. І що цікаво, що на тепер навіть запропонували тому самому режисеру Девіду Фінчеру. А, пропозицію якщо він займеться, то навіть будуть запрошені спеціальні артисти. Серед них а, а, Мет Деймон, Бен Афлік і багато, багато багато інших. Але ж таки обрали зовсім інше. Ді Капріо, наприклад, в свою очередь відказався від от участі в проєкті просто тому, що вирішив віддихнути. Ну, посмотрим на самом сам просто... Ти Правильно не розумієш, що ли, все, сделал, все одно там не отримати Оскара. Навіщо? <рес> <рес> ну а так написано, що буде зніматися в якості головного героя Крістіан Бейл. До речі, ходять шутки, що Дені Бойл буде знімати все ж таки цей фільм, а не інші режисери. І мені здається, що це буде перетворюватися на трансформерів. Друзья, настал час вынародить себя за уважность. Заходите на НСКФ с м 1 tv и правильно правильную ответственность. И получите за это червону чашку и запас кавы от НСКФ, дома. И просто зараз вопросы от Лавики. И у меня вопросы к тем, кто внимательно слушал нас. Мы называли количество фотокамер, которые находятся на жакете. Их было всего 50 штук. То есть, да, где-то полсотни. А давайте теперь вспомним название самого этого жакета. Итак, первый вариант. Селфи Джейк. Второй вариант а ⁇ Апосемейтрик Джекет. Или третий вариант ⁇ Фото Джекет. Обирайте правильну відповідь. Одне питання, два переможця. Одного ми знаходимо одразу за вашими кліками правильними, а другого будемо обирати рандомно. Я пропоную просто зараз пригадати, що ж у нас відбувалося у студії. Так, ми запрошували двох дівчат, які відкрили свій е, достатньо успішний стартап, а саме вони протворили сніданок на бізнес. Завтраки це один із самих стресових прийомів піші, тому що э, для тих, хто забудеться своєму питанні, це обов'язковий мармаціон. Э, он саме має бути інтенсивний. Ага. От э, ну. И завтраков у нас нет. То есть ты можешь заказать себе ужин, обед, но не завтрак. А также мы с вами узнавали, насколько неограниченными в восприятии компьютерной технологии были наши звезды и артисты и задавали им вопрос за заковыркой, что такое анлим? Давайте вспомним, что они отвечали. Как? Анлим. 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 Наверное, от слова unlim, от слова unlimited. Это, наверное, жена голливудского актера. Что-то в компьютере, если удалено. Безлімітний. Безлімітний інтернет, безлімітна програма, безлімітне скачування. Бог вас знає там. Це э, лімітне причтення сообщень, ані сідяково в інстаграм. Я поспілкувався з гадалкою. Виявив, що завтра у нас четвер. Обалдеть. Могу у меня спросить, я здесь ближе была Прочно? на самом деле. Завтра у 14-й худой не повертай мысль наступную порцию в пану. А будем с вами встречаться в 2 часа, в 3 часа, в 4, а также свидание у нас на 5. Будьте с нами весь день. Проведем его с мартового <свеч> Это был Саня. Мы будем скучать Bye. по вам до завтра.